такие помидоры уже цветут вот и привязал сегодня стоечки натянул веревочки уже уже, наверное, сантиметров по 40 Это за герочками. Все, герочки уже начали на улице цвести. Там еще маленькие. персики нектаринчики уже маленькие. Помидорки на улице. Все-таки помидоры на улице. Цветут. Уже такие кабаносы все, -все, все здоровье. Цветочки Посадили цветочки Посадил и авокадо. Проросло у нас таки. Побачим, может, что -то. из него и будут какие-то люди. Ну и тепличка. конечно. Помидоры тут. Уже здесь по метру высотой. Такие здоровые из них, блин. Здоровые из капец. Все-таки тут пасынка провтыкал, не убирал. Тут два ствола пришли, пришлось привязывать Вот уже одна зависть, вот все вторая, вот все третья, вот все третья. Такие уже где Раз, два, три, вот все даже уже четвертая. По четыре завязи уже. Вот все наши персицы, то, что будут длинные. Ну, побачим, не понимаю я еще. Що воно таке щось буде Ось огіроц Стіки у нього вже тут цвітов в завізі Все ще повно розсадив гірків треба Може продати комусь чи що, що Чи віддати Такі тут помідори теж маленькі даже, наверное, больше метра уже такой конь вы, вымахал. Все, два ствола тоже таких, ну это два помидора вместе. И все, два помидора. а тут пасынка профтекалый, но уже ж с таким здоровым. Хотя можно и обломать его нафиг. Наверное, обломаю сейчас. Вот такие тут козяблики. И огирки вот такие у нас чудни. Здоровье уже. Все-таки здоровье листки. Все цветут. На всех завязи. И все уже огирочки вот такие. все. jakos tak